Обратите внимание на этот жест. Его взгляд часто устремляется куда-то вверх и вправо. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов. Раздел «Амбициозный человек». Это амбициозная личность, стремящаяся к власти и ищущая как можно более короткую лестницу, по которой можно взобраться на иллюзорный подиум своих мечтаний. Описанное движение глаз выглядит более нарочитым в сравнении со своей противоположностью, кажущейся более живой и непосредственной. Оно в большей степени свойственно мужчинам. Этот жест чрезвычайно часто встречается у карьеристов всех мастей, стремящихся по определению попасть в высшие эшелоны власти. Подпишитесь на канал, и вы будете иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять собеседника, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.